Ну а теперь мы, наверное, дружно крикнем «Автора!» и позовем его на сцену, чтобы, во-первых, выразить признательность, а во-вторых, задать вопросы. Тут нужно пояснить одну сложную конструкцию. Все тексты Алексея Пехова написаны в соавторстве с женой Леной Бичковой. Это они вместе, как единый бренд, сейчас поднимутся на сцену. И все вопросы к ним давайте. Подходите ближе, мы дадим вам микрофон, и вы спросите. Вот Алекс и вот Елена. Можно первый вопрос? Я понимаю, что муж и жена одна сатана, но можно же было придумать какой-нибудь псевдоним, который объединял бы оба имени. С учетом того, что мы работаем уже 13 лет, перепрыгивать на что-то новое изначально, это было еще больше дезинформировать читателей. Это очень неудобно для них, я считаю. Потому что некоторые авторы пишут сразу под 6-8 псевдонимами, и получается, что читатели не могут их воспринять одной личностью. И не покупают, например, Васю Пупкина и Ивана какого-нибудь. Они считают... Это один и тот же человек. Если есть вопросы, мы готовы ответить. Если нет, мы будем продолжать слушать дальше замечательную музыку. Нет, ну на самом деле, правда, если кто-то хочет что-то спросить, единственное, что у нас есть второй микрофон? О, отлично. Сейчас я тогда с микрофоном побегаю по рядам. Давай. Здравствуйте, у меня есть интересный вопрос. Как вы находите дзен, чтобы сосредоточиться на процессе написания? Чтобы ничего не отвлекало от мысли. Мы слушаем электронную музыку, но лично я слушаю электронную музыку. Она ни от чего не отвлекает. Да, например. Сложно вообще сбить человека с мысли, если она навязчиво у него засела в голове, уже ничто не отвлекает. Что еще? Неужели больше некому ничего спросить? Когда ожидается выход романа? Мы заканчиваем его в июле полностью, отдаем в издательство, и дальше уже идет их работа. Я надеюсь, что она выйдет в сентябре, в октябре этого года. И вот как бы, наверное, рано анонсирую, Влад, но пока у нас идеи, да, чтобы прочитать его до конца, ну как получится, посмотрим. Здравствуйте. У меня такой вопрос. Я прекрасно представляю, как происходит творческий процесс у одного человека. Но когда вас двое, как это происходит? Как вы делите этот процесс? Как Ильф и Петров или как-то еще? Добрый вечер. На самом деле по-разному делим. Иногда кто-то дает идею, кто-то начинает ее воплощать. Иногда кто-то что-то корректирует, иногда написан кусок, в этот кусок другой человек дописывает часть, продолжает. И, собственно, много разных путей. Это все время литературная игра, мы подхватываем друг друга, стараемся работать в одной стилистике, и иногда очень интересно читать кусок другого, потому что он продолжается, и примерно через год-полтора ты теряешься и уже не всегда помнишь, когда ты сделал свое, когда кто-то написал другое. Например, я читаю игровой «Евгений, смотри», а она говорит, это же я написала. То есть и наоборот.
Ну и плюс тут еще такой момент, поскольку у нас существуют книги, которые выходят под фамилией Алексей Пехов, то это книги, где я подхватываю Алексея, то есть я иду на его волне и соблюдаю его стилистику, я знаю, как мыслит его герой, и поэтому я точно могу воспроизвести героя. Более того, бывают очень интересные ситуации, допустим, у него нет времени, и его просят дать интервью. И он говорит: слушай, ну ты знаешь, что я думаю, ты ответь за меня. Я говорю: да, я отвечу, потом ты проверишь, если я что-то вдруг не так, то ты там дополни, может быть, какие-то слова там измени, или, может быть, ты не согласен с этим. И я беру вопросник, я отвечаю на его вопросы, так как ответил бы он, не я, а он. Если бы спросили меня, я бы сказала по-другому. Потом это интервью, соответственно, берет он говорит, я говорю, там, исправь, он говорит, нет, мне нечего исправить, ну, я вот здесь дополню, здесь надо уточнить, тут я допишу, тут, значит, вот я конкретизирую мысль, все. То есть, или, допустим, если человек может спросить, что думаю я, Алексей может ответить, что думаю я, при этом он так не думает, но он может тоже дать ответ на этот вопрос. То есть вот таким вот образом. У вас получается трое. Вы, Алексей и Алексей Пехов, правильно? У нас получается, нет, у нас есть вот Алексей Пехов, соответственно, в его книгах я иду за ним и за его мыслью. Потом у нас выходят книги в совместном соавторстве Алексей Пехов, Елена Бычкова и Наталья Турчининова. Вот здесь Алексей идет уже за нашей стилистикой и нашей мыслью. Вот. И у нас существует еще Елена Бычкова, Наталья Турчининова, но очень редко выходят книги. Вот, они такие штучные и сложные, вот, но они тоже есть. То есть вот так, да, тогда Алексей просто читатель в этом случае. Нет, мы тебя так просто не отпустим, раз уж вышли, будете отвечать. Давайте я попробую задать профессиональный вопрос. Собственно, это, конечно, стимпанк. Причем стимпанк с элементами атомпанка даже, да? Нет, дизельпанка еще пока нет в этом элементе. Нет, вот это стимпанк с атомпанком, то есть то, что сейчас новое направление, которое сейчас очень любят использовать, например, в играх. И, естественно, у меня, как у человека, активно работающего с игровой индустрией, вопрос к Алексею и к Лене тоже, будет ли, или были уже переговоры какие-то о переработке этой вселенной в другое развитие. Может быть, в игру, может быть, в комиксы и так далее. Вот вы сегодня первые люди, которые услышали о том, что существует эта вселенная в таком виде. Соответственно, пока еще никаких предложений просто не могло быть, потому что мы никому не рассказывали об этом проекте. Надо подумать, потому что придут наши любимые критики и обязательно объяснят, в каком жанре вы написали, да, это можно даже не мучиться. Интересно, что Алексей у нас все-таки воспринимается как автор фэнтези, но при этом есть пересмешник, да, который условно стимпанк, при этом есть написанный с Андреем Егоровым чистый постапокалипсис, то есть, в принципе, такой жанр интересный, стимпанк, атомпанк Алексею знаком. Мне вот при первом прочтении этого текста вспомнились новые романы Павла Корнева во вселенной Сиятельного, да, которые немножко тоже вот в этой области затронули всеблагое электричество. То есть вселенная стимпанка, где вдруг появилась новая энергия. То есть это все достаточно интересно, и, конечно, мы с удовольствием прочитаем, послушаем этот роман у Алексея полностью, если у нас получится его сделать в рамках модели для сборки. Ну, пока мы об этом говорить не будем, а то вы скажете, что я вам пообещал, как обычно, и ничего не сделал. Да. Я прошу еще вопросы, раз уж мы Алексея наконец-то дозвались сюда. Это очень тяжело его вытащить, он же все время в каких-то горах ходит. Я сюда его притащил, а вы не хотите его спрашивать про творчество. Да, сейчас, секунду. Здравствуйте, Алексей. А вот у меня такой вопрос. В модели для сборки начинали читать цикл «Страж». Есть ли шанс, что он будет дочитан или уже все поздно? Вот, человеку стыдно, видите? Цикл «Страж» читали отлично. Потом пошел, насколько я знаю, были проблемы, правильно, Серег, с подкастом? Да. Вот давай ты расскажешь, тогда ты. У меня очень долгое время лежала 3-я и 4-я часть «Стражи», Алексей нам ее предоставил любезно, и мы готовы были ее начитать, но, к сожалению, в тот момент загнулся под FM, для которого мы делали подкасты, и не было вообще площадки, где мы могли бы делать подкасты, а в рамках живого выступления не прочитаешь, там же как минимум 4 раза нужно читать.
Поэтому получается, что он лежал. В итоге к Алексею пришли студии, которые занимаются начиткой аудиокниг, и он продал им права. То есть права у студии, но если они закончатся, и, соответственно, модель будет что-то интересное, я всегда для модели открыт. Но в данный момент есть созерцатель, который открыт для модели, и мы не отдаем его студии. Да, но это все зависит уже как бы от многих факторов. И если они сложатся, что-то будет. Если не получится, ну, значит что-нибудь еще. А еще тогда такой вопрос. А где вы черпали вдохновение, когда писали «Дождь»? Это было, наверное, лет 13 назад, да. Да, и написал я его дня за 2, а потом Влад шикарно прочитал, конечно. Это было здорово. Вот так. Я не помню, что столько времени прошло. Здравствуйте. А скажите, пожалуйста, вот какие чувства испытываете вы, когда оживает ваше детище при озвучке, и совпадает ли замысел с тем, что получается? С моделью я знаком лично, наверное, лет 10, да, лично. Когда пришли к тебе в студию на Таганской, ты читал один из наших рассказов. А вообще модели я знаю с самого ее начала, это уже 20 с лишним лет. Я ее поймал один раз на радио, и меня тогда потрясло. Тогда, кстати, я узнал про электронную музыку, я ее полюбил. Сейчас я, в общем-то, не могу без электронной музыки. Поэтому, когда звук, голос, знакомый голос, который я воспринимаю лучше всего для аудиокниг и для книг, совмещается с музыкой, это, конечно же, каждый раз волшебство. Очень здорово и очень похоже то, что нужно. Моя ритмика. Спасибо. Тут надо еще добавить, что Влад в этом смысле большой профессионал. Вот вы, наверное, видите, когда к нам приходят гости, мы на некоторое время зависаем над экраном ноутбука. Влад всегда спрашивает, как читаются незнакомые фамилии, как читаются незнакомые топонимы, чтобы нигде не ошибиться, чтобы точно соответствовать замыслу автора. Алексей, спасибо за ваше творчество. У меня есть вот такой немножко абстрактный вопрос. Почему фэнтези, а не фантастика? Почему прошлое, а не будущее? Фэнтези, эльфы, орки, неважно что, это всего лишь прием. Мы рассказываем о определенных поступках людей, о определенных последствиях этих поступков. И благодаря тому, что я работаю в фэнтези, у меня есть более гибкое поле для деятельности. Я могу показывать какую-то проблему или ситуацию, или развитие персонажа с большого количества точек, то, что я не мог бы сделать с научной фантастикой, на мой взгляд, не мог бы. Поэтому фэнтези я очень люблю в совершенно разных областях, как прием и как инструмент, она очень здорово. Спасибо. Да. Кроме того, у нас сейчас есть цикл «Мастер снов», он как раз про будущее. Но он в тройном соавторстве, да. То есть... От себя хотел бы добавить, никогда не устаю напоминать, что, в принципе, вся литература — суть фэнтези. Ну, фикшн, я имею в виду. И историческая драма является фэнтези, я думаю, в большей степени, чем какой-нибудь чистый фэнтези-текст. Да? Добрый вечер, меня зовут Александр, и у меня следующий вопрос. У нас в России снимается изрядно, фильмов, анимаций, но сюжет зачастую чертовски провальный. Существует ли какая-то вероятность, что ваши миры будут экранизованы? Было несколько попыток и желаний, в том числе и у центральных каналов, и у центральных студий известных режиссеров, не буду называть их имена, снять «Пересмешника», например. И даже выкладывали неплохие бюджеты по 12,8 миллионов евро на это. Но как бы деньги немножко куда-то исчезали внезапно. Ну, бывает такое, знаете, как бы 8 миллионов евро, они появляются, потом исчезают. Вот. А на самом деле, если говорить серьезно, не все готовы заниматься этим по простой причине, что любой проект, который сейчас идет фантастический, не всегда окупается. Проблема в чем? Есть сюжет, есть хорошая книжка, но продюсеры видят свой взгляд у них на это, и сценаристов свой взгляд, и режиссеров, и в итоге, когда начинается резко текста, остается очень мало, поэтому результат не всегда оправдывающийся, и да, я сейчас скажу еще. И проблема в чем? Проблема в визуализации. Визуализация не всегда бывает хороша.
В чем вопрос? Для того, чтобы реализовать действительно красиво и качественно фантастическое произведение, нужны реально очень большие бюджеты, потому что там нужно работать с компьютером. И вот, вероятно, у нас появится в стране возможность делать проекты красивыми и качественными, когда резко подешевеет стоимость на компьютерные всякие эффекты, потому что куда-то в будущее вперед уйдет технология, и все это будет стоить дешевле, а выглядеть классно. А до этого момента, кроме того, у нас еще один есть момент проблемный. У нас с музыкой беда в фильмах, а для фантастических фильмов очень важная составляющая – это музыка. Друзья, еще вопросы? Добрый вечер. В последнее время, последние, может, лет 5-10, просто бум любительской начитки аудиокниг. Как вы к этому относитесь? То есть это легально или не очень легально, когда просто какой-то человек начитывает, выкладывает открытый доступ, и люди это слушают? И как часто сами вы слушаете аудиокниги, когда там, не знаю, едете в автомашине или где-то еще, может быть, дома? Насчет прав я скажу так. Бегать за каждым человеком и объяснять, что он что-то взял бесплатно, не имеет никакого смысла. Те, кому понравилось творчество, и те, кто захотел купить, они купят. Все остальные, ребят, ваше право. То есть вот так вот. Бегать с тапком за ними, как за тараканами какими-то или еще с чем-то, это не нужно, это не мое дело. Я знаю, что писатели часто ругаются с пиратами, спорят, еще что-то. Я знаю одно, я создаю миры, я пишу книги, те, кому нравится, их купят. Те, кому не понравилось, значит, не судьба, всем рад не будет. Это первое. Аудиоверсии, которые начитала не модель для сборки и не голос Влада, я не слушаю, особенно если это делают любители. Просто потому что уровень видится сразу. Сейчас наши аудиокниги озвучивают студии, озвучивают профессиональные актеры. Это интересно послушать. Каждый голос — это свой персонаж, это своя манера. Но то, что лежит в сети, просто неинтересно. Времени на это нет. Такой момент. С одной стороны, очень приятно, что людям настолько интересны книги, что они начинают их озвучивать и, более того, хотят поделиться с кем-то тем, что им понравилось. С другой стороны, действительно, с точки зрения авторских прав, конечно, прав на это у них нет. Мы не занимаемся тем, чтобы их ловить и наказывать. Все, ситуация такая. Спасибо. Кто еще? Сейчас, секунду. Попробуем к вам пробиться. Здравствуйте, Алексей и Елена. У меня вот такой вопрос. Алло. Раз-два. Я читал книгу «Иногда не умирает». Мне интересно, получается, Елена, вы все равно как-то вместе с Алексеем писали? Или только с авторшей? Книгу «Иногда они умирают» мы писали исключительно вместе с Натальей Турчининовой, которая здесь, в этом зале. И никто, кроме нас двоих, ее не писал. Там не было мужской руки, как некоторые говорят, что мы не верим, не могут писать женщины. Женщины все могут, они нормально пишут, у них все в порядке с мозгом. Это сделали мы вдвоем. И даже один из наших известных авторов, когда читал эту книгу, он говорил, что не может быть, что женщины написали там. Просто парень взял себе псевдоним такой. Нет, никто не брал себе такой псевдоним. Это сделали мы. 100%. Спасибо большое. Что, совсем не буквочки, ни капельки, ни скобочки. Вот там слева был, Влад. Вот там. Да, сейчас, секунду. Возвращаясь к теме музыки, хотел бы спросить, какую музыку вы любите писать? Какие у вас любимые коллективы? На самом деле у меня стоит, например, тоже Кафе Дель Мар, бесконечное количество разных исполнителей. Я люблю Шиллера,
опять же, из электронной музыки. И когда задается такой вопрос, у меня все теряется в голове, потому что да, очень много всего и даже не упомню. Вот то, что назвал, Фадельмар, Шиллер, это очень много. Dead Can Dance, то есть вот такого плана музыка. Потом нам нравится умф. Да, но это уже несколько другое, но тем не менее там есть энергетика, которая дает силы на творчество. А как вы считаете, в последнее время музыка не стала ли хуже, чем та музыка теплой лампы из 90-х, из начала нулевых? Нет, не стало, точно не стало. Это вы про модель для сборки именно или про общую ситуацию в мире? Про общую. Нет, не стало. Просто появилось много разных направлений, люди разные слушают. Например, я не слушаю рэп, но, наверное, там тоже есть какие-то изменения. Спасибо большое. Пожалуйста. Добрый вечер. Прошу прощения, не устаю, будет видно людям. Скажите, пожалуйста, вопросик такой. Как вы считаете в плане вопроса о соавторстве, если вы решитесь когда-нибудь писать отдельные произведения друг от друга, я имею в виду, будут ли они сильно отличаться от того, что вы делаете сейчас? Ну, допустим, к примеру, у тех же братьев Стругацких есть отдельные произведения друг от друга, и видно, что они сильно отличаются от того, когда они работают вместе. Как вы считаете? Думаю, нет. Все равно авторы проецируют себя, своих героев, мы подхватываем стилистику. Не будет отличий. Мы играем в определенных жанрах, мы каждый раз делаем новый цикл, стараясь чуть-чуть совершенно изменить восприятие, чтобы просто разные аудитории получали разную информацию. Там приключенческое фэнтези, вампиры, городское фэнтези. Но определенная стилистика и внутреннее содержание писателя остается, от этого никуда не денешься. Я не думаю, что будут какие-то изменения, да их и нет. Я добавлю все-таки, наверное, мне кажется, что когда работает команда, когда работают люди, каждый из них привносит в творчество что-то свое. И, естественно, если они будут уходить, что-то будет теряться. Тот, кто остается, будет пытаться заменить это. Да, это можно воспроизвести и сделать это технически, но мы бы не хотели этого, потому что изначально есть личности, которые мы вкладываем в этот текст, интеллекты, которые там присутствуют. Это можно сделать искусственно, но нам бы хотелось сохранить так, как это есть, да, вживую музыку, да. Да-да, сейчас. Добрый вечер. Для нас он действительно добрый и радостный. У меня такой вопрос. Что вы сейчас читаете? И еще один. Помогает ли творчество других писателей создавать вам ваши миры? Если честно, как в том анекдоте, Чукча не читатель, потому что мы довольно много работаем, иногда по 16-17 часов, я просто... По 5-му разу перечитываем текст «Созерцателя». Вот, например, «Созерцатель» я сейчас сидел, читал это, слушал, это 5-е вычитывание, я заметил некоторые ошибки текста, которые мне надо будет исправить, и просто физически времени не хватает на чтение книг, они копятся вот так вот стопочкой, и я нашел список, что бы мне хотелось почитать, их уже набралось довольно много за год, и это либо отпуск, либо куда-то поездка в Москву, в электричке. Хватает времени. Вот последнее, что я читал, это Кори Джеймс, тот сериал, который сейчас идет экспансия. Вот у него вышло несколько романов, космическая фантастика, довольно интересно. Но это последний из художественной литературы, что я читаю. В основном это какие-то технические тексты, тексты о войне, еще. То есть больше энциклопедические знания. На литературу не хватает времени. Плюс еще одна небольшая вещь. С учетом того, что это стало давно профессией, когда читаешь текст, наверное, как и музыканты слышат фальшь, ты читаешь текст, ты начинаешь под себя его подгонять, перерабатывать, менять фразы, и ты начинаешь понимать, что ты уже получаешь не удовольствие, начинаешь работать. Тем более работать за другого человека, и очень мало интересных текстов, в которые ты именно погружаешься, отключая свою писательскую профессию. Вот, честно сказать, я прочитала Геймана, последнее из того, что я читала, и мне не хотелось там ничего исправить.
в океане в конце дороги и в никогде. Соответственно, по поводу того, черпаем ли мы вдохновение в творчестве других авторов. На самом деле мы так попытались построить свою жизнь, чтобы черпать вдохновение, в вас, в людях и в мире, который нас окружает, а не где-то еще. И сейчас у нас период времени, когда мы работаем с объективной реальностью, с художественной реальностью мы работали, наверное, как раз лет 10-15 назад, тогда был багаж. А теперь это, видно, где-то переработалось, и то, что мы сейчас используем в своих книгах, в основном это то, что в мире происходит, то, что нас окружает в реальной жизни. Пускай это и фэнтези. Добрый день, можно вопрос? Сейчас, секунду, я к предыдущему вопросу добавлю. Да, Алексея, поскольку мы сегодня встретились, наконец добрался авторский экземпляр нашей юбилейной книги. Я надеюсь, что сейчас обратно в поезде они ее все-таки прочитают. Кроме своего рассказа, естественно. Или прослушают дома те рассказы, которые есть в книге. Вопрос еще у кого-то был? Да. Меня интересовал процесс создания книги. Интересно, привлекаете ли вы, например, каких-то технических консультантов, когда вы продумываете физику мира и на чем основано сам физик? Все, что пишем мы, все ошибки и ляпы – это наши ошибки, поэтому перекладывать нашу работу на чужих людей я считаю неправильным. Также мы не пользуемся бета-тестерами, которые за многих авторов вычитывают книги, находят им ошибки. Я считаю, что за свою работу надо отвечать. Да, ошибки бывают. Да, бывают опечатки, да, бывает еще что-то. Но я хотя бы честен перед собой, что это работа моя или работа Лены, и я сюда не привлек третьего человека. Мы читаем техническую литературу, то есть не всегда обязательно привлекать конкретного живого человека. Можно взять статью, которую кто-то написал, можно почитать направление философа, например, которые уже существуют. То есть это не обязательно должен быть человек, достаточно его мыслей, не обязательно с кем-то общаться. Вам не кажется, что это могло бы повысить как-то детализацию? Наверное, да, но, к сожалению, мы, наверное, не обладаем умением. Это же нужно искать этих людей. К нам же никто не пришел и не сказал: я вот такой-то специалист, я вам хочу рассказать все, что я знаю. То есть это нам нужна какая-то другая профессия, там интервью брать, у кого-то с этим кем-то договариваться, убеждать его, почему он должен нам непременно ответить. Когда мы общаемся с людьми в жизни, мы задаем им ряд вопросов, мы спрашиваем об их жизни, то есть в каком-то смысле они консультанты по своей жизни и по тем темам, которыми они занимаются. Но мы специально, то есть я с трудом себе представляю, в Академию наук писать письмо: расскажите нам про моторию, там, как вы думаете, возможно ли ее существование? Среди ваших читателей наверняка найдется. Пишите нам в интернет, говорите о том, какие у вас навыки. Что вы... Здравствуйте, я налоговый инспектор, я готов помочь заполнить вам декларацию, я только рад буду и тому подобное. К тому же надо учитывать, что каждый мозг, который привлекается к тексту, хочет определенных вещей. То есть, например, взял 10 бета-тестеров, и 10 человек на этот эпизод сказали: здесь неправильно, нужно переписать так, мне нравится. Здесь неправильно, нужно переписать так. Я считаю, что нужно сделать так, как нравится тебе, и тогда понравится определенному количеству людей. Если слушать всех, ты остановишься, как многие авторы делают, хватаешься за голову и думаешь, что же мне делать дальше, какой же из этих вариантов правильный, как же мне выбрать. Спасибо. Пожалуйста. Здравствуйте. Подскажите, пожалуйста, почему вы не стали писать на базе старых миров и что вообще сподвигло вас на создание нового? То есть неужели там все исчерпано и нечего больше взять, не о чем поговорить? Над каждой книжкой, когда работаешь, нужно вовремя поставить точку. Чтобы не устал ты, чтобы не устал читатель. Можно спокойно паразитировать, будем говорить прямо, на одном мире 10, 20, 30, 40 книг. Тянуть жвачку и... это скучно в первую очередь для меня, в вторую очередь скучно для читателей. Всегда хочется что-то нового, всегда хочется изменить какие-то правила игры и сделать что-то новое. Да, можно вернуться к старым книгам, когда есть о чем писать. Но никогда не надо писать ради
коммерческой выгоды. 5-й том первых популярных 4, не факт, что 5-й том будет популярен просто потому, что он не интересен тебе. Поэтому мы всегда стараемся идти вперед, и если что-то появляется, лучше вернуться назад. Но нет смысла топтаться на месте. Движение – это жизнь. Поскольку Алекс начал с того, что плавно подходить к завершению, я думаю, что, во-первых, я хотел бы извиниться за то, что сегодня не было антракта, поскольку мы обычно стараемся наши встречи делать похожими на театральные. Сегодня это получился такой киносеанс, без антракта, одним куском. Поэтому, если вдруг кто-то прям вот реально устал уже, ради бога, из вежливости не надо оставаться. И кроме того, администрация попросила нас, чтобы не все сразу покидали эту веранду. Тут есть какие-то технические особенности. В общем, не надо нагружать лестницу сразу всем. Порционно, потихоньку. Уходим небольшими группами. Так, ну и пока уходим, хочу напомнить, у меня еще 4 человека не забрали свои книги. Подходите с книжками, товарищи, пожалуйста. Всем спасибо. Еще вопрос напоследочек остался. Один вопрос к Алексею. Добрый вечер. Алексей, как я правильно поняла, вы занимаетесь альпинизмом? В горах бываете? Я занимаюсь трекингом, мы ходим в горах. Да, не альпинизмом. Ясно. Просто прозвучало, что с Эвереста на Монблан такие высоты. Сергей нас расхваливает. Да? То есть они вершины не покоряли Там пока? был базовый лагерь Эвереста 5500. 5500. Было, да, но для этого не обязательно лезть куда-то. Там пешком можно, в принципе, дойти. Хотя, конечно, тяжело от высоты. Ясно. А как на творчество влияет? Почему именно горы? Очень здорово, на самом деле. Всем советую пойти в горы, потому что совершенно меняется работа мозга. Начинаешь намного быстрее мыслить, меньше спать, когда спускаешься вниз. И вообще такой творческий, очень мощный заряд. Спасибо большое. Спасибо. Здравствуйте. Подскажите, когда ждать продолжения «Мастера снов»? Я думаю, что это будет где-то в январе-феврале 2017 года. Мы сейчас над ним тоже работаем. Там много всего интересного, но это сложная книга. Я думаю, что когда читаешь ее, понятно, какой там пласт нужно работы сделать. И, соответственно, ну вот так где-то к февралю, скорее всего. Спасибо. Все, спасибо большое, что пришли. Было очень здорово. Раз, два, три. Еще один интересный вопрос. Скажите, пожалуйста, разобравшись с переводом и редакцией на русском языке, вопрос из двух частей. Первое, задумываетесь ли вы о переводе? Это первая часть. А вторая, если вы задумываетесь о переводе как российский литератор, на какие бы первых три языка вы бы перевели вашу литературу? С учетом того, что у нас переведено большое количество книг на 14 языков, мы не задумываемся, они происходят, их делают. В основном лучше всего книги воспринимаются в Германии. Там издано практически все, что у нас было. Плюс США, Великобритания, Португалия, Италия, Франция, Греция, Чехия, Эстония, кого-то я забыл, и Голландия, да, и еще что-то было. То есть переводы идут. А какие разницы с тиражами или нет разницы? Есть разница с тиражами, да, но... В какой стране какая? Лучше всего в Германии тиражи, больше, да. Но в западной индустрии тиражи не пишутся на книгах, поэтому мы не всегда знаем, сколько, да. Это надо спрашивать у агента, тогда он задает информацию, и это продает, сколько продалось экземпляров. Но и тут, в Германии все хорошо. То есть оказалось, что поговорка, что русскому хорошо, немцу смерть, неправда. Немцы самые близкие к нам по восприятию текста. Алексей, можно небольшой вопрос еще? Просто мучил этот рассказ. Я не буду говорить, что напомнило, но не знакомы ли вы с вселенной Mass Effect?
Знаком, но это космос, насколько я знаю, Mass Effect. Ну так вот конкретно не вдавались. Нет, я играл в одну из частей очень давно, но это космос, правильно? Да. Да. Мне просто нуль вещество очень напомнило, вот вещество, которое вы здорово. писали. Ну вообще этих веществ очень много, начиная с нефти и заканчивая всем. Так что... Но мне просто вот хотелось очень выяснить. Спасибо вам большое. Пожалуйста. Один момент рассказа мне напомнил замечательнейший рассказ Роберта Шекли «Вера отцов наших». Когда главный герой сидел, тоже изучал рассказы и задумывался вот в одиночестве, мысли в голове у него были. Знакомы ли вы с творчеством этого замечательного автора? Может быть, даже с этим рассказом конкретно? Ну, мы и с Шекли знакомы были. Лично, да, соответственно. Великолепно. У нас есть фотографии с ним, когда он приезжал сюда. С этим рассказом нет, но Шекли я люблю очень. Рекомендую вам прочитать. Возможно, вы найдете, что что-то есть у вас соприкасающееся. Вера наших отцов — это не Филипп Дик? У Филиппа Дик «Вера наших отцов». Я что-то путаю. «Вера наших отцов» — рассказ про большого брата. Ну, по-моему, Филипп Дик. Ну, может, название одинаковое, кстати. Ну, про большого брата. Ну ладно. Возможно, кстати. Про галлюциногенное вещество, там, которое там применяли, потом не применяли. Серега, ты ручку мне Да, он купил. Филипп Дик, «Вера наших отцов». Он купил у инвалида с собой. Да. Блин, вот лоханулся ты. Действительно, с Шекли перепутал. Точно, это Филипп Дик, это же он писал такие. Спасибо.